Еще осенний чемпионат. Плотную, хорошую. Мимо пробуй.
Обработай, Стёпа, обработай левой ногой. Давай, уверен. Ты смотришь его, а? Здорово! А дальше! Дима, иди сюда, Богдан! Богдан, вперед! Я вернулся, мне красиво. Я узнал, в принципе, играли. Браво! Он сказал, что привезет. Сереж! Иди, Лёх, иди! Ой! Самаров! Бей, Лёх! Давай! Дальше, Илья, штрафной! Штрафной! Матвей! Бей! Вперед! Давай, еще! Даня! Лёш! Низа! Андрей! Принимай вперед! Ё-моё, Влад, минус 2 игрока сразу! Доиграй больше! Здорово, молодец! Андрюха, вперед, есть! Лёха! Вот прыгай! Давай, забить уже надо, забить! Дай! Богдан, вперед! Вот пока вы здесь двигаться не будете, стоят.
Смело все! Все, встаем! Петя, быстрее иди! Дима, дальняя. Да, передом, да. Дима, Дим! Мяч идет, откати назад. Поднимись, вперед! Туда, Дима, вперед. Здорово, Мак. Сейчас здорово. Там, Тёма, внимательно. Здорово. Играй. Мат, ты чё сделал? Играй головой. Жопа, не боялся. Нет, простреливай уже в створ, простреливай. Здорово, попадай. Давай, ничего, Матвей, сужай туда галку, бей туда галку, бей. Так же не будете бегать и двигаться, идите на нас. Матвей, слева, Матвей, его. Да Тёпа! Тёп, играй, не реагируй. Давай, отбор. Оставляй корпус.
Кость, бейте в голос! Нет, все сделал. Это сетка вообще специально, чтобы не вылетала. От него, а не от него. Вперед, с головой, крути. Обыгрывай. Решай. Здорово. Скажи 4-1 или 5-1. Там не расслабляй. Кость, не избавляйся от мяча в касании. Сохрани мяч. Я знаю, то, что типа там есть. Илья, ну не торопись ты бросать, дай расставиться. Больше. Здорово. Ладно. Не из-за меня, потому что я остальные 4. Вон тот. Зубов, у вас игрок за спиной один. Саш, ты что издеваешься, что ли, Саш? Пас. Здорово. Обыгрывай. Когда удобно. Здорово, Влад. Кай, Тёма, иди в центр. Прекрати разговаривать, играть начнем. Тима хороший. Если сами посчитаете, что я Как же третий матч? 9-го года третий матч. Я команду сделал только через 2 года. То есть у меня ушло 2 года, мы играли там попытки.
Здорово, Мак. Ты Там. тупо кидаешь Видим вряд ли можно там школу, тренировки и все дела. Так что чисто теоретически можно в среду. Хорош! Кира, могу играть. Нет, видишь, потому что у нас... Вот, вот он вместе там всегда будешь мяч догнать. А если ты принял, вратарь принял, от чужих и взял в руки, это как считается? Своих? Кстати, ты знал все случаи, если ты дал тебе дал вратарь пас, Так, готовься, 2 минуты. 3 года, по 3 битвы. Сзади, Мак! Мак, вправо! Мак! Здорово! Я более У нас там и поле должно быть хорошее. То есть оно бывает не очень, а чаще на хорошем. перед мячом. Лёх, поставь мяч сам. Матвей, повнимательнее, Матвей. Молодец.